Добро пожаловать на борт, друзья! Вот вчера ребята в 11 часов вечера выехали на трассу ремонтировать грузовика. Оторвало шпильки, срезало. И вот под утро они приехали, начали ремонтировать его. Первая часть. Но я считаю, что ребята вообще красавцы. Нету рядом никакого населенного пункта. Все в походных полевых условиях. Срезает шпильки, сейчас вот на видео. Ремонтирует. Можно сказать, что в экстремальных условиях. На улице температура минус 30. В общем, респект и только уважение ребятам. Спасибо им большое от души. Вторая часть будет скоро.